Самый вкусный рецепт от першения в горле и кашля. Берем 1 банан, измельчаем его в кашицу. Я это делаю с помощью блендера, но подойдет и терка. Добавляем 2 чайные ложки какао к этой смеси. И эту смесь потом нужно залить чашкой горячего молока. Следом добавить пол чайной ложки меда и тщательно перемешать. Хватает 2 приемов по вечерам, и кашель пройдет.